Главный тренер баскетбольного клуба «Черкасский по Максим Михельсон, капитан команды Андрей Кальниченко. Андрей, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Краткий комментарий. Настраивались на эту игру. Знаю, это не Черкас, это такое противостояние всегда было. Эта игра была не исключением. Очень много смазали, так, что я, да, припоминаю. Очень много смазали своих бросков. На что Днепр подобрал, да, и все нам забил противоход. И один на один не справились с игроками, шла подсарховка и там уже разбрасывали нас и забивали свободные броски. Вот краткий комментарий. Спасибо. Спасибо. Спасибо, пожалуйста. Да. Что добавить. Во-первых, для того, чтобы иметь шанс на победу в игре, где у команды просто напросто не летит, да, то есть у нас там очень низкий процент реализации, 10 процентов трехочковый. После вчерашних там 60, вернее, позавчерашних Порожем сегодня 10 процентов. Вот для того, чтобы выиграть такую игру, нужно две вещи. Во-первых, дорожить мячом, не терять мяч. Вот, и искать более надежные атаки, значит, если не идет с периметра, значит, из трехсекундной зоны. Мы пытались обострять, Днепр стягивался, очень много игроков наполнили полностью трехсекундную зону, Сносили на периметр, да, там не забивали. То есть сработала защита Днепропетровска. но при этом мы сделали 19 потерь. И второй момент играть в защиту. То есть не идет нападение, окей. Не теряем мяч, значит, играем в защите. К сожалению, сегодня защита э, не сработала. Не защитились один на один. Каждый раз с подстраховки нам каждый раз забили. Притом это были очень легкие мячи или с периметра, или сверху с трехсекундной зоны нам забивали. Как бы очень, очень здорово выглядел сегодня Пор Видно, что команда очень сыгранная. Игроки просто, не знаю, спинным мозгом друг друга чувствуют. Вот. Очень жаль, хотели сделать подарок нашим болельщикам. Да, в последние два, два матча на выезде, ну, к сожалению, позавчера получилось, сегодня уже уже не смогли. всех поздравляю с наступающим новым годом, с рождественскими праздниками и надеюсь, что мы сможем порадовать своих болельщиков в следующем в следующем году. Спасибо. Спасибо.